Здравствуйте. Давно не виделись. Надо, надо бы продолжить. Столько событий произошло, столько мыслей посетило. Вот хочу чем-нибудь поделиться. Давайте с простого начнем. Чихание. Я тут как-то думал, да, что вот, ну, говорят, что чихание это прочистка носа. Да, там, когда мы чихаем, там мы так напрягаемся, что сдавливаем там эти легкие, что воздух через нос выходит со скоростью там то ли 200, то ли 300, сколько-то там километров в час. Прочищаются эти носовые каналы, пути и все такое. Ну, как бы когда воздух выходит, да, вот с такой скоростью, то это естественно, это прочистка происходит. Но я нигде, так вот прям, чтоб часто это, ну, даже не часто, как бы, в общем-то, вообще и не слышал, да, что, чихание, оно, ну, не только нос прочищает, оказывается. Честно говоря, я вообще этого не слышал, да, и тут такая мысль пришла. А что мы делаем, когда мы чихаем? Мы же напрягаем мышцы живота, боковые, там, косые, поперечную, прямую мышцу живота, да? Причем диафрагму напрягаем, да, и когда вот этот апчхи происходит, да, это прям сжимается все, да, воздух как бы выдавливается, да, то есть диафрагма, она сначала, что делаем, сначала вдыхаем глубоко, да, то есть диафрагму полностью опускаем, да, мышцы корпуса напрягаются, и когда чихаем, да, понятно, что диафрагма расслабляется, этот легкий, грудная клетка сжимается, и воздух вылетает, да, и еще и мышцы живота сжимаются очень сильно, даже бывает чихнешь так, что там где-нибудь как стрельнет, как заболит что-нибудь, да, но какой вот в этом смысл вот этого всего процесса, да, вот это напряжение, вот это вот вдыхание глубоко, потом чихание, да, вот то, что нос прочистили, пролетело, да, но может быть, некоторые замечали, да, что когда чихнешь, то потом вроде нос прочистился, а его закладывает потом. У меня есть товарищ один, который может подряд, не знаю, раз 5 или 7 чихнуть, а то бывает и больше. И после этого у него нос прям закладывает, прям раз и все, и оттекает прям. Он, давай брызгать сразу этим сосудосуживающими. Потому что вроде ходил нормально, нормально, да, а потом как чихнул, и все, и нос заложило. А смысл-то какой? А, Диафрагма ж, понимаете, и она, когда мы вот такое резкое движение делает, что она делает? Она э, ножками, да, своими нажимает на лимфатическую цистерну, которая находится между ними. То есть получается, что вот такое вот сильное, мощное, резкое нажатие на вот эту цистерну, что она делает? Она продавливает лимфатическую жидкость вверх, причем такой достаточно большой объем. То есть э, застой какой-нибудь лимфатический, да, тело это видит, внизу застой, получается болото такое, да, лимфатической жидкости уже набирается, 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 подпирает вот это все, да, а продавиться не может. Почему? Потому что диафрагма не работает. И тогда организм что делает? Он чихает. И одновременно с прочисткой носа, да, там, прочистка, там, я не знаю, только что там чистить, вот, одновременно происходит продавливание лимфатической жидкости вот туда вверх, то есть туда, куда надо, да. Если один раз, то чихнул, то ладно, еще более-менее вот жидкость раз и пошла, запустилась, началось движение там какое-то и все такое. Да, понятно, что диафрагма от этого особо не запускает. Хотя запустится, но может быть, я думаю, и запустится, потому что же это как-то, когда лимфатическая жидкость пошла, да, органам становится полегче. Опять же, вот это вот сдавление, да, вот мышцами живота, все вот это же, понимаете, когда она сдавливает, все еще сверху сдавливает, это насос сработал, да, выдавила лимфатическую жидкость из органов, да, потом резко расслабилась эта
в органы попала свежая лимфатическая жидкость, то есть органы чуть-чуть им стало полегче, а в них было, мы знаем, что да, когда жидкость застаивается лимфатическая, то это воспаление начинается, то есть организм сдвинулся с мертвой точки, да, и органам стало полегче, да, и, может быть, и чихать больше не надо. А у кого вот уже вот этот процесс запущенный, да, вот с движение лимфатической жидкости, да, так относительно сильно нарушено, то он может, организму, например, надо будет чихнуть там 3, 4, 5 раз, а то и больше. Вот почему нос закладывает? Это вопрос, да, предположительно, что когда большой объем, скажем, 10, ты 3-4 раза чихнешь, 5 там, да, и тогда большой объем лимфатической жидкости туда поднимается наверх, да, и он не успевает, например, всосаться в вены, да, они же тоже там, она же всасывается за счет кровотока, да, вот как там создается такое разрежение, да, в венах там чуть пониженное давление относительно артерий тех же, вот, и засасывание происходит за счет движения крови. И вот продавив за счет чихания, там, например, 3-4 раза чихнули большого объема лимфатической жидкости, вверх поднялась, да, она не успевает, например, засосаться, и тогда, скажем, и здесь вот еще вот здесь, да, нарушается лимфоток, отток от лица на какое-то время. То есть пока вот это то, что продавилось, не всосется, да, то у вас, получается, оттекает слизистая. Потому что лимфатическая жидкость – это же остатки от артериальной крови, да, то есть кровь артериальная притекает 100%, да, 85% забирают вены, а 15% это лимфа остается. Ну и, собственно, вот. А это же почему нос оттекает? Это нос оттекает не в том дело, что там заболело или что такое. Это же оттекает лимфатическая ткань. А лимфатическая ткань оттечь может только в одном случае, когда лимфа не оттекает собственно, от лимфатической ткани. Вот такая вот мыслишка.